Все, что от вас требуется, всего лишь один раз передать им небольшое количество энергии, после чего они будут настолько экономно его расходовать, что, наблюдая за ними в течение нескольких минут, вы абсолютно не заметите снижения амплитуды колебаний или частоты оборотов. Естественно, весь секрет заключается в уменьшении трения между деталями конструкции. Например, этот вечный механический маятник может колебаться до полной остановки примерно около получаса, и это